Ребят, всем доброе утро. Так, день 10. Время по местному без, 40 минут. 7:40, короче. 8 почти, без 20 минут. Ну что, Байкальчик. Нормально мы провели время, отдохнули. Вообще просто благодать. Посмотрите, какой, ребят, пейзаж. Ну, может, через стекло не видно, через мухи. Сегодня был вечером такой, ночью, вернее, дождик. Смотрите, такая дымка в горах. Блин, ну... Просто, я словами не знаю, как описать. Просто класс. Скажем Байкалу до свидания. Не знаю, когда мы еще сюда приедем. Вот. Будет это или не будет это, я не знаю. Загадывать я не хочу. Но пока скажем ему до свидания. Спасибо этому дому. И едем к другому. Так что в путь, ребят. Так, ребят, Байкал. Здесь. Но это не сам Байкал, вот вокруг Байкала едем. Фиг знает, как называется поселок. Короче, цена 48,09. 92-й на Роснефти. Такая цена здесь. Ребят, ну вы посмотрите. Это просто глаз не оторвать. Какая же красота. Офигеть. Просто, я не знаю, волшебное какое-то зрелище. Конечно, я понимаю, что это не совсем такие уж прям офигевшие горы. Типа там каких-нибудь Гималаев там или еще это что-нибудь там, Эльбрус какой-нибудь. Но все же такие вот виды я вижу впервые за всю свою жизнь. Вот. И вот мне интересно, вот поселки, да, вот здесь вот поселок, там сейчас проходили серпантин, тоже в ущелье поселок. Вот просто мне интересно, чем здесь люди занимаются, чем живут, что делают. То есть горная какая-то промышленность там добывает карьеры или чем. Просто вот интересно. Или лесом там, железной дорогой, здесь обслуживают дороги. Просто вот, не знаю, для себя вот очень интересно. Посмотрите. И поселок такой большой, но он просто длинный, как бы сказать, вот так вытянутый вдоль реки, там река идет. И вот, считай, вдоль реки и железная дорога идет, и трасса автомобильная. И вот что у нас? Иволгинский район. Вот так вот. Офигеть. Надо что. Да. Вот я еще раз повторюсь, что в каждом регионе России есть своя изюминка, своя именно красота, где нет других. Вот так. Вот, ребят, сейчас вот в этом заведении покушали. Багульник называется, закусочная. Вот. Ну, снимать я там вам не стал. Взял я борща и 3 кусочка хлеба и кофе. 130 рублей. Вот. То есть с кафешками я пока, наверное, чуть-чуть буду вредить, потому что у меня уже остается мало памяти, а еще ехать много, и мне хочется вам показать что-то более такое красивое, нежели там, хавчик. Так что, если что, извините, буду пореже уже снимать.
обеды, ужины, завтраки и все такое. Так что так. Ребят, вывеска была Улан-Удэ. Не вывеска, а стела такая вот здесь. Не успел я опять включить. С ЛНГ. Я не знаю, как это переводится, конечно. Вот. Так что тем, кто меня, может быть, посмотрит когда-нибудь с Улан-Удэ, то, ребят, вам добрый день и большой привет. Потому что вон там вдалеке дома, высотки, скорее всего, вот Улан-Удэ город. Мы ушли на обходную, на окружную. Через сам весь город мы не поехали, конечно. Город остается там. Вот окраина города. Вот это вот называется ручей. Почему-то сейчас переезжали через мост, был название ручей. Ну вот. Вот как-то так. Нормально вроде. Ничего тут, никакой разрухи. Как раньше я слышал, там, о, да там все разруха, туда-сюда. Ну, не знаю, честно. Не вижу я никакой разрухи. Вроде как бы и ничего, так нормально. Да, нормальные дома, красивые. Некоторые даже вообще шикарные. Вон даже на зилках еще фигашит. Промывка скважин водицей. С Байкала, наверное. Такой ядреный. Что я говорю там, блин, я фиг знает, ребят. Ну не рассчитывал я, что там такая водица будет. Даже в уме близко меня не было. Что там невозможно даже минуту находиться в этой воде. Так что вот так. Может быть, конечно, не сезон там. Может быть, надо в августе там или в сентябре вообще. Ну не в сентябре, но может быть в августе, когда там вся вот эта жара пройдет, когда она греется, конечно. Не знаю, врать не буду, но что есть, то есть. Запомню я это на всю свою жизнь. Вон, видите, да, домики такие шикарнейшие, крыши. Вдалеке такие сопки или горы, дымки. Там тоже вон прямо на горе, на холме. Вон, видите, на холме там. Ну и высотки вон дома есть. Круто, одним словом. Ладно, едем дальше. Впереди еще, я думаю, много интересного будет, что нужно будет запечатлеть. Во, ребят, как надо активно и всем дружно работать в поле. Что это такое? Капуста? Интересно. Сколько народу? Много. А вот и поливалка, которая я видел в Ставрополе. Ну, конечно, она маленькая, не во все поле. Да, прикольно. Вроде капуста, как похоже. Но, может быть, я, конечно, ошибаюсь. Может быть, какая и другая культура. Если кто знает, то напишите в комментариях, пожалуйста, ребят. Ребят, смотрите, символ или как на вершине, на горе. Два лося или два оленя. Какие-то копытные, типа того, символ памяти. А вот и река, в которой мы все ехали. Как название. Селенга вроде, блин, трясется, не могу прочитать. Вот. Да, вот. Будем держаться правее. Ребят, я прошу прощения, если я неправильно назвал название реки. Или неправильно ударение поставил. Вот. То есть, вот я прочитал в навигаторе. Но тут, блин, читаю, вот так все прыгает, блин. Все, ну, мелким шрифтом. Все прыгает вот так вот. Если, ну, заранее прошу прощения, если я неправильно что-то сказал.
то поправьте меня в комментариях и скажите правильно, как она называется и как правильно поставить ударение. А река такая горная, офигенная. То есть вот сколько едем уже, красиво очень. Ребят, смотрите, как изменилась природа, ландшафт. Уже потихоньку такая степь, или я не знаю, как это сказать. То есть уже ни деревьев, ничего. Такие просто мелкие сопки. Вон там на горе, походу, стадо или что это такое? Стадо на вроде. Как бы. Видно вам? Может быть, лошадь, может быть, корова. Так что вот такая вот сейчас красота. Ребят, такое же фуфло, как и вчера. То есть нагревается и все, и он не перестает ехать. Сразу первый попавший пригорок, он въезжает и сразу глохнет. Переключаешься аж до первой. Все, встаешь, скидываешь вот этот шланг серый, вот. Оттуда выходит воздух. Опять одеваешь, еще стоишь полчаса, остывает. И тогда начинает ехать. Вот все открыто. Открутил решетки спереди, чтобы поступал воздух. То есть вот такой смачный автобус новый, который при жаре, при 30 градусов, все, он не едет. Он просто глохнет, перегревается и глохнет. Хотя температура двигателя 80, нормально, как положено. Термостат, слава богу, у меня еще пока держит. Ребят, Забайкальский край, всем привет! Приехали, сейчас Стеллу пересекли, приехали в Забайкальский край. Я ору, потому что здесь шум, пипец. Я, наверное, оглохну точно на одно ухо, потому что мотор орет, караул. А по-другому ехать он просто не едет. Два подъема и все, и он глохнет сразу же. Вот такие пироги. Ребят, Забайкальский край, 92-й, 54, 70 цена. Вот так вот. Все, идем, заправляемся. Ребят, а вот красоты Забайкальского края. Передает нам камера такую даль, как сказать, за горизонт, такие сопки. Видите? Вот и мы сейчас выезжаем в подъем затяжной. Так что вот. Круто, круто! Что я могу сказать? Ребята, вот это подъем! Офигеть! Километра 3 уже точно поднимаемся. Все, конца и края нет. Все, идем, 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 идем. Он уже фуры, сколько фур ставил, не вытягивает. Греются, жара походу. Все, пипец. Я сейчас буду, наверное, переключаться на вторую уже. Народ, короче, опять заглох я нафиг. Опять такая же система. Вот, насос перегревается. Или фиг его знает что. Ну, до него дотрагиваюсь, он чуть тепленький. Вот сейчас с сырой тряпкой на него ложу. Ждешь полчаса примерно. И опять едешь до первых двух подъемов. И опять такая же фигня. Я уже лазил раз 7, наверное, 8. Вот. Вот такая картина. Картина-картонка. Ребят, короче, туда, видели, да, залез тряпочкой сырой. На него положил. Тряпочки помочил. Потом мне коллеги, пацаны, подали, как ее, баклажку с водой. Я в рот воды набираю, вот так лежа на плече. Побрызгал на фильтр. Побрызгал.
Все, остыл, завел, вот сейчас поехал. Это уже я со счету сбил, сколько я раз туда лазил. Короче, вот такая фигня. То есть зимой дубак офигенный, летом, если вот жара такая, ну 30, чуть за 30, все. И это главное дело не только у меня. Вот сейчас мы поднимались, там перевал, переезжали. Там такой затяжной подъем, офигеть. Ну, я вам поговорил, показывал. Встали, сколько, 7 машин, наверное, все встали с перегревами вот с этими насосами. Вот такая петруха. Ладно, движемся дальше пока. Ну что, ребят, вот заканчивается 10-й день перегона. Заканчивается он в Забайкалье. Вот. Все вы видели сами, да, что происходит, когда тепло, жара. Вот. Но Господь Бог есть. Он закрыл сейчас как бы под вечер вот дождичком таким, тучками. Все, погода вроде как остыла чуть-чуть, стало прохладненько. И вроде, дай Бог, чтобы не сглазить, раз, два, три, чтобы было все хорошо. Все, машины совершенно по-другому идет и все нормально. Так что вот, день световой заканчивается, но мы еще пока работаем. Нужно ехать. До Читы примерно осталось там 290, ну около 300, короче, вот так. Так что едем дальше. Итак, народ, на сегодня, на 10-й день все. Время местное 12. Прошли мы за сегодня хорошо, со всеми вот этими вставаниями. То и дело перегревался этот, ну, не то насос, не то там это электроника, фиг пойми, короче, кто... Идей много, кто на что гораст. Вот. Но в основном вот поливал, как сказать, такая более-менее. Польешь на этот, на насос, вроде нормально едет. И вот потом уже, когда остыло, как сказать, температура, солнце зашло, дождичек прошел, все, машина сразу стала другая. Ну, короче говоря, вот так вот было. Так, все я разложил на ночлег себе. Так что всем спокойной ночи и до завтра. О, ребят, подъем. День 11. Все, встаем, просыпаемся, проверяем жидкости, пьем, наверное, кофе и дальше в путь. Так что вперед, ребят. Мы выдвинулись. Так, до Читы осталось 100 километров. Вот такой вот шикарный природный видос. Такой вот ландшафт степной или как сопковый. Не знаю, как правильно сказать. Ну, очень красиво, конечно. А вам как, ребят? Ребят, смотрите, солнечные батареи. Вот. Целое поле. Офигеть. Первый раз я вижу столько. Прикольно. Ребят, на Роснефть 92-48-02. Чита. Чите. Ну что, снова пополнили запасы топливом и ушли на обводную, на окружную города Читы. Чита остается там справа. И всем, ребят, может быть, кто посмотрит меня, кто увидит меня из города Читы, всем по традиции огромный привет и добрый день. Ну а мы следуем дальше. Так, ребят, Читу прошли, снова горы, преодолели сейчас 2 подъема офигенных. Вошел, вот сейчас третий, он опять начинает вставать. Все, опять перегрев, опять пипец, печки включены на полную. Все, видите, встает. Это я уже со счету сбился, сколько раз я вставал, сколько раз я там охлаждал и этот, как его, и насос это туда лазил, водой плевал. Сейчас и тряпка там намотана сырая, и что только нет. Нифига он не едет в жару. Все, он перегревается.
Я имею в виду, не мотор перегревается, а я не знаю, что перегревается. И все, никто не знает. Не то насос, не то это, как ее там, блин, электроника, не то, блин, это пробка присасывается. Ну уж сделали сейчас пробка не присасываться, ничего. И один фиг, какая-то фигня. То есть, это нечто просто. Я не знаю, как еще, что и делать. Вот так вот. Вот пейзаж такой. Горы. Подъем, спуск, подъем, спуск. Мотор орет траву. Здесь в гору с горы. Рев мотора, голова уже сейчас лопнет. А если это закрыть, он не поедет, он сразу встает, нагревается и встает. Все, глохнет сразу же. Приходится его охлаждать, там, ждать, поливать, лезть под машину, брызгать на этот, как его, на насос, откручивать пробку в горловину. Короче, пипец. Вот так еще более-менее едет. А без этого все. Труба. Если закрыть его. Все, народ, встал. Опять такая же фигня. Сейчас я, короче, буду снимать. Сейчас чуть-чуть остынет. Снимаю вот этот шланг. Стравливаю, как оттуда давление. Вставляю его в бутылку. 2 раза зажигание чиркаю, прокачиваю. Жду, когда остынет. Открываю пробку на баке. Еще жду, когда остынет. И дальше. Вон, смотрите, торчит еще одна машина. Короче, практически все. Так вот. Ой, блин, я запарился. Я уже со счету сбился, сколько я раз так вставал. Это пипец. Как затяжной подъем, так все. Как затяжной подъем, так все. В жару он вообще не едет. То есть 30 градусов для этого автобуса, все, труба. Пипец, короче. Вот, ребят, смотрите, я вам показываю. Правда, горячо тут. Вот берем этот шланг, снимаю. Вот этот. Видите, бензин фигашный. Видите, сколько бензина? Вот, потом я беру бутылку вот эту, большую. Вставляю этот шланг сюда. Вот. Так. Эту чуть-чуть припускаю. И еще полью водичкой. Ну, бензин смою. Короче, с зажиганием 2 раза делаю. Вот так. Беру, включаю зажигание. Видите? Еле-еле. Воздух, видите? Возможно, там это, как ее, крышка присосалась к баку. Вот. Теперь мы пойдем сейчас к баку. Там откроем. Вот, откроем эту крышку. Так, где у нас ключ? Ключ у нас здесь. И вот это каждый раз, ребята, каждый подъем. Блин, я со счета уже сбился нафиг. Нет, ну она уже прикручена. И все, то есть сейчас еще раз, пару раз так тройку сделаю, и все, остывает. И дальше, и так вот постоянно. Все манипуляции произвел. Насос побрызгал, так в рот воды посекал, там тряпку намотал, намочил. То есть шланг спустил, стравил, мотор чуть остыл, водичкой полил, все пролил. Вон, видите, вон автобус еще один торчит. И так каждый почти подъем. Это пипец. И не знаю, что это именно такое. Не то клапан, не то, блин, насос, не то электроника. Не то пробка это присасывается, там вроде как присасывался, думали сначала, там типа пробка присасывается, создается вакуум, идет нагрузка на насос, насос перегревается, не дает. Все уже, блин, вроде все сделали, тут отсоединили шланг, сняли, пробку я уже не закручиваю, ну, сильно, она уже там воздух есть. Все открыл, все нафиг, ну, настежь.
даже беруши сделал из тряпки, из грязной. Ну, блин, перегревается и все встает. То есть вот он едет, идет, бах, и все. Прям как будто бензин кончается. Остается, если только фильтр. Но если бы фильтр был забит, он бы и на холодную не работал, правильно? Не знаю, ребят, не знаю. Уже, блин, у меня уже голова уже кипит от этой всей фигни. Это пипец просто. Ладно, сейчас подожду и тронем дальше. Пока остынет. Ребят, смотрите, как здесь обочина отсыпает чем. Такими вот этими хулиганами. Вот я уже много раз замечал. Оно так отсыпано, потом раз нет, потом опять отсыпано. И вот смотрите, сверху все каким-то железом. Как-то странно. Ну, не тоже странно, а непривычно. Ребят, проехали вывеску Чернышевск. Вот, Чернышевск 1. Такой вот городочек. Сейчас проезжали мимо речки, там народ купается, загорает, шашлычки, костерчик. То есть отдыхают вот так вот. Ну а мы гоним просто великолепный коней. Просто слов нет, что за кони такие. Ну что, ребят, заканчивается 11-й день этого замечательного перегона. Заканчивается он, говорят, вот при такой классной красоте. Посмотрите.